Спасибо, Джейн. И прежде чем я перейду к другим вопросам, хочу удостовериться. Президент в порядке? Он упал, поднимаясь по лестнице в Air Force One в пятницу. Он в порядке? Он на 100% в порядке. Я не знаю, доводилось ли вам подниматься по таким ступенькам. Иногда они немного сложные, но у него все отлично. Пришлось ли ему обратиться к врачу по этому поводу? Не уверена, что ему это требовалось. Конечно, есть доктор, который всегда сопровождает президента, как у любого президента США. Но я не знаю про этот случай. Не думаю, что ему требовалась специальная медицинская помощь.